Вот такую печь мы будем монтировать. Печь называется матрица на 200 кубов. Отличный вариант для загородного дачного домика. Большое стекло панорамное, арочная поверхность и функция длительного горения. Печь завода Теплодар. Вот в таком вот обличии. Вы ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. А мы начинаем. Матрица. Вот здесь вот будет стоять наша печка. Часть будет здесь выглядывать, вторая часть в той комнате. Сейчас будем делать под нее проем. Значит, арка наша готова под печку. Так вот это все будет выглядеть. Одна сторона печки будет находиться в одной комнате, малая. Большая же часть печки будет находиться в большой комнате. Вот так вот это выглядит с другой стороны. Отсюда пойдет у нас дымоход в кирпичную трубу. Отверстие будем делать вот здесь. Как он? Старается. 10 часов. Как машина. Черт. Как тебе понравилось это блюдо? Хочешь добавки? Конечно. Еще. Так у нас пойдет труба. И войдет кирпичный дымоход. Сейчас все это соединим на хомуты. И будет красиво. Хорошо. Освоился. Импровизируешь. Выложите все металлические предметы, ключи, мелочь. О, черт! Вот такая конструкция у нас получилась. Осталось только вмуровать трубу. Ну и, соответственно, снять полиэтилен.
ставьте лайки, если понравилось. И подписывайтесь на меня. Что такое матрица? Ответ где-то там, Нел. Он тебя ищет. И скоро найдет. Если ты захочешь. Так выглядит финальный результат нашего монтажа. На бетон постелили жаропрочный лист фланы. Он будет служить как гидроизоляция, чтобы печка не ржавела у нас долгое время. На кирпичи мы поставили печь, чтобы выровнять. Вот, так как маленькая комната идет повыше немножко, как оказалось, большая пониже. Пришлось поставить печь на кирпичи, чтобы выровнять все это дело. А вот так вот у нас идет дымоход. Все, он сюда выходит, поднимается вверх плавно и уходит в кирпичный дымоход. Так вот все. Осталось дело за малым. Нужно будет только все это облагородить. Так, вот сейчас печку прожгем. Так, чтобы краска полимеризовалась. Приобрела высокую стойкость к металлу. Вот, а потом уже можно перейти в режим длительного горения. Делается это очень просто. Уничтожить. Вот так у нас проходит процесс полимеризации. Каждая стенка печки начинает дымить. Вот. Идеально, конечно, сделать это на улице или в проветриваемом помещении. Полимеризация, как правило, проходит один раз всего. После этого краска приобретает наивысшую стойкость к стиранию. Вот такой вот не очень приятный процесс. Все, что сказано, это для тебя. Тебя одного.